За это короткое время получилось пообщаться с очень большим количеством людей. Это были депутаты Госдумы РФ, это были представители Народного фронта. Получилось пообщаться с Денисом Владимировичем и мастер-класс от Соловьева. То есть огромное количество событий, и здесь на каждом шагу ты не знаешь, что тебя подстерегает. Конечно, все наслаивается один день на другой. И в первый день было несколько легче, потому что мы с людьми уже притерлись и уже знали сильные и слабые стороны друг друга, уже научились друг друга не перебивать и в кратчайшие сроки решать проблему. Когда нас сегодня резко поменяли команды, это, конечно же, сказалось. С одной стороны, мы получили вчера опыт, и нам уже было намного проще на сегодняшний день принимать решения. С другой стороны, новые люди и, опять же, разные характеры. Приходилось очень быстро, в кратчайшие сроки находить общий язык. Этот конкурс учит креативности, умению работать в команде и, самое главное, вместе находить какие-то нестандартные решения. И мне кажется, это очень важно, особенно в нашей текущей обстановке, потому что мы входим в абсолютно новую эпоху, и поэтому старые решения для нас могут не работать. И креативность в командах – это очень важно для процветания нашего региона.